Привет, друзья! Всем привет, друзья! И сегодня я вам буду показывать, как пройти каждую главу на каждую концовку. Правда, четвертую я вам покажу покажу только как на плохую. Потому что я в эту игру давно не играл, и поэтому я не помню, как на хорошую пройти. Поэтому извините меня. Как? Так, как? Так, Алан. Сначала мы будем проходить на обычную концовку. Ну, типа, никого не будем делать. Ну, типа, просто. А потом будем уже на хорошую. Чтобы не занимать много вашего времени, я буду спиданить. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезала с клетки. Кстати, вот такой вот у меня. Оцените в комментариях от 1 до 10. Интересно ваше мнение. Кстати, следующее видео у меня будет как получить каждую маску и каждый костюм. Ну, почти каждую маску. Вот как раз таки в этой игре. В миссии. Ну что ж, мы вот так. Так, тут ничего нету. Так, и тут ничего нет. А у нас что тут? Ага, ключ. Кстати, а потом... после следующего видео я буду показывать, как пройти метей в Schoolboy Runaway. Твою же мать. Так, мы быстренько закрываем дверку. Нам осталось еще кирка и как там его? И специальный ключ. Что-то здесь не так. И все. То есть можно сказать, мы уже сбежали. Видимо, показалось. Так, теперь мы открываем. Берем отверточку. Вот так вот быстренько. Опа, бата есть. Гвоздодер. Часть кирки. Кирка. Сейчас я ломаю, эту дверь. Сейчас он мне дает как там его? Специальный ключ, и мы сбегаем. Сейчас мы сбежим. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, уже быстрее. Видимо, показалось. Да я же нажимаю. Открываем. Все, так, это мы вот так.
Это мы вот так, это так, это так, это так. И все. Сейчас он на нас там будет ругаться, там будет пыркать. Ну, такое вот все. Давай, давай, быстрее. А ну, живо, А ну, Зива, открывай дверь. открывай дверь. Кстати, вы будете знать, ну, как раз таки. Ага! Смотрите. Где ты, черт возьми? А, точно, это же не то. Хотел сказать, а потом забыл, что не то. И еще можно сбежать, просто опустившись до конца вниз. Но не в моем случае. Я решил вот так. Теперь выходим в меню. Начать игру. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. Сейчас мы походим на хорошую концовку. Делаем все то же самое, что мы делали в прошлый раз. Выбраться отсюда. Прям все точь в точь. Опа, бата есть. Так. Пары, как всегда. У меня почему-то всегда, теперь, когда я играю в эту главу, Твою же мать. пары всегда один и тот же. 16:72. Вот постоянно один и тот же. Так и неинтересно. Нужно поскорее вернуться в клетку. Но зато удобно, потому что всегда знаешь, ну, какой пары. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Это видео очень сильно хорошо подходит для новичков. Кстати, я вам не смогу показать, где все рыбки, потому что я уже почти все как там его, нашел. И типа, у меня осталась последняя, но я типа не могу ее найти. Поэтому, конечно, извините меня. Но ничего не могу сделать с этим. Но зато я вам покажу, как получить все маски. Это тоже нифигово так. Расскажу, покажу даже, наверное. Не покажу, просто скажу. Потому что, угадайте, кто всегда типа сам все делает. Это же, конечно, вы как так угадали, это же я. Пи-пи-пи-пи-па-па-пу. Не знаю, что у меня сейчас в голове происходит. Он нам приносит ключ только когда мы разбиваем стену киркой. Что-то здесь не так. Да быстрее давай уже. Показалось. Сейчас мы
опять его призываем. Твою же мать. Ну, не призываем, а вызываем. Он же не какой-нибудь демон там. Типа нечисть уйди. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Где вам показалось? Кстати, в голове Эми, если маньяк рядом, ну, с вами, типа, повияет вас. Ну, типа, откуда шум был. Не нажимайте на каетку, потому что она откроется, и вам будет кирдык. Типа, разработчики так сделали, то что типа во всех головах это, как там его, если нажимать на каетку, когда у вас маньяк в комнате вас повияет, то типа вообще пофигу будет. А если в голове Эми, то она откроется и все. Ну, как я уже говорила. Давай, быстрее. Вот это, кстати, минус этого лифта. Вот он, помолчи, когда заходишь в него, можно только вставить, ну, вот этот рычаг. А чтобы его активировать, надо, чтобы... Нет, его надо вставить. И он вставляется и активируется только тогда, когда лифт полностью, ну, типа, вот так вот поднялся прям до конца. И это бесит. А вот в скулбое, если проходить миссей, то там можно даже как там его? Ну, типа, чтоб лифт уехал без нас. Так, все. Вы нашли выход и обнаружили еще одну жертву. Помогите ей выбраться. Все, следующая глава. Тут я покажу, как надо проходить тут на хорошую и плохую. Ну, как и в первой. В третьей то же самое, и в четвертой почти то же. Часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу. Так. Нужно поскорее найти выход. Сначала будем проходить на плохую, там, где мы сами. Ну, проходим и никого не спасаем. И в этой главе то же самое. У меня всегда код один и тот же. 528. Я не знаю, как это работать. Наверное, у вас то же самое. Ну, либо я не знаю. А если у вас не то же самое, то я, конечно, не хочу, чтобы я был особенным. Но если, типа, у вас не так, как я говорю, то либо я особенный, либо это баг игры какой-нибудь. Так, мы вот так вот делаем, не открываем. Еще чуть-чуть, я бы в капкан наступил. Ничего не заметит. А если этот... ну, вот если мы его позовем, пошумим, а потом еще раз пошумим,
и ввелся в капкан. Он такой, ага, и типа нам кранты. Надо будет заново. А? Так, погоди-ка. Что здесь-то был? Ну, вроде все на месте. Сижу за решеткой в темнице сырой. Помогите мне кто-нибудь. Help me, please. Кстати, когда он туда уходит, вам типа надо все делать типа, ну, по максимуму. Потому что если вы, ну, когда он там нашумите, то это я вам прям сочувствую. Потому что тут, типа, надо взять это ведро, наполнить его водой. Сейчас. Вот. Наполнить его водой. Ну, думаете, и что? Наполним мы водой. Потом, что мы делаем? Потом мы идем вот сюда, наливаем вот сюда воду, берем масленку, и нам надо ее заполнить. А бочка с маслом в комнате. И это чтобы повернуть этот вентиль. Если не сделать то, что я вам только что показал, то сейчас. Если вы это не сделаете, то у вас вот тут вот будет типа такой пар, и вы не сможете пойти. А тут надо проходить. Точно. Чуть-чуть. Ё-моё! Быстрей! Фух, надеюсь, ничего не забыл. Ну, вроде бы ничего. Господи, как же я сейчас боюсь. Погоди-ка. Здесь кто-то был? Здесь никого не быть. Да, все на месте. Все на месте! Давай быстрей! Шел отсюда. Так. Ну, если там ключа не было, значит, ключ, он у нас вот тут вот. Сейчас мы заправлять все следы. Мы делаем вот такую вот комбинацию. Кстати, вот это, что я только что сделала, ну, перед тем, как вот это поднимать, вот то надо обязательно сделать, потому что вы не сможете. Ну, я подключу питание. Давайте уже. Быстрей! Видите, как тут опасно походить на на плохую концовку? Опасненько. И вам надо обязательно опустить лифт. Потому что, если вы не опустите, то этот зайдет туда и увидит поднятый лифт, и вам... Здесь кто-то был? Кранты.
Здесь никого не было. Вроде все на месте. Да, иди назад ты. Все, что нужно для побега, это вот эти вот чернила, чтобы их, вот этот вот раствор и карточка вот этого. Теперь мы, короче, что делаем? Мы теперь смотрим код по 3972. 3972. Нет, Ты что там 3972. нужно запереть 3972. его, когда он зайдет в комнату. 3972. 3972. 39 72. 39 72. 39 долбаный компрессор? Давай. 39 72. А ну живо, открыла дверь! Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Все быстренько. Думай быстрее. Все. Плохая концовка. Ну, вы видите. Теперь что мы делаем? Теперь мы перезаходим в голову эту. Если честно, в этой голове Эмили Много гостей. пойти на хорошую концовку очень легко. Мне кажется, прям супер. Что нам для этого нужно? Нам надо поспиданить прям жестко-жестко. Мы будем возвращаться в клетку, когда будет оставаться секунд 9. Ну, то есть, короче, вы поняли. Поскорее найти выход. Это еще надо, типа, быстро все делать. Потому что если вы будете это все делать медленно, то вы не успеете по таймеру. И он вас поймает, придется все заново. Кстати, если из моих подписчиков есть тот, кто, когда ест, чавкает, мне кажется, никого такого нет, то, ну, я, конечно, не осуждаю, но просто, понимаете, это не это противно очень. Проклятие. Возможно, нравится кому-то чавкать, кому-то нет. Ну, когда чавкают. Нужно вернуться обратно. Надеюсь, он ничего. Видели? Вот, как я и говорила, будем возвращаться в клетку, когда будет оставаться где-то 9 секунд. Вот, я не солгал. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был. Ну, вроде все на месте. Я, короче, сейчас постою, у меня перерыв. Все. У меня перерыв был быстренький, поэтому все. Мне кажется, максимум минуту пошла. Даже, наверное, меньше. Опа. Видеока. Короче, сейчас что нам надо сделать? Нам надо всего лишь лифт сейчас, и все. Ну, сначала нам надо
ну, положить в ту коробку вот этот вот специальный рычаг этот. А потом делать, можно сказать, самые основные действия. Ну да. А самые основные действия это положить, ну, вот этот ключик. А потом, когда мы положили этот ключик, и этот ушел, нам, ну, делаем, короче, все то же самое, что делает две плохой концовки, только на этот раз мы не можем это, во-первых, опустить, а во-вторых, нам не надо его упускать. Что за шум? А, что за шум? Все. Вроде бы ничего не забыл. Если я что-то забыл, то вообще, это вообще чисто. Ну, больно будет. На душе больно. Здесь кто-то был? Там никого не было мне. Ой. Фу. Все на месте. Я уже успела мочить. Ой. Штаны обмочить. Они теперь мокрые. Мама! Потому что вроде бы, если он что-то замечает, он заходит в клетку и нам пописывает башкой по башке. Ну да. Его башкой нам по башке. И сейчас что нам надо сделать? Просто поднять лифт. И на всякий поставить все на места. Чтобы он сначала нас не грохнул, а потом к нему не пошел. Ну, на всякий я просто делаю. А то мало ли что. Кто это там шумит? Ну же, быстрее. Ну же, быстрее. Уже быстрее. Ну, он типа там говорит это. А я что тут сижу? Мне не надо Я уже. здесь не единственная жертва этого психа. Открывай дверь. Теперь мы садимся на карточки и просто вот тут вот стоим, ждем. Ага! Где ты, черт возьми? Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Вот как только она зовет, типа, спасите кто-нибудь, сразу надо вот идти вот в этот угол. Куда я сейчас смотрю. Кто-нибудь помогите. Вот. Погоди, Идем. сейчас открою. Ага! Давай, бегом. Спасибо. Я уже И вот так просто идем. И все. Это хорошая концовка. Да ё-моё, не на то нажал. Окей. Теперь глава Юджин. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил. Кстати, я вам покажу еще секретку тут одну. Ну, ее, наверное, из моих подписчиков На улице уже кто-то знает. Либо все. Извините. Так. Бывает еще ржавый ножик тут что-нибудь делает. Мне... Когда вы будете
типа, вот так вот выходите с капкана, аккуратно, вы можете в него попасть во второй раз, и вам уже ничего, никто ничто не поможет. Что ты смотришь? Что ты паешь на меня? Что-то здесь не так. Красивое небо. Вроде все на месте. А почему дождь, а не метели? И даже называется метель. Мне нравится больше зимнее обновление из-за того, что капканы очень хорошо видно. Прям, ну, очень хорошо видно. Они прям чисто как будто бы... Вот представьте, вы пишете что-то, и там типа у вас белый лист, и черный карандаш, допустим. И вы вот так вот черным по белому рисуете. Вот так же и капканы в этой игре. Ну, зимним обновлением. Как будто бы черным по белому написано что-то. Ну и нарисовано типа. Так, погоди-ка. Красиво небо. Что-то Красиво здесь не потолок. Красиво лампочка. так. Вроде Красиво лампочка. Сейчас нам надо будет быстренько облутать тут место. Надо прям смотреться на эти капканов. Так, ну тут нету. Все. Вы, наверное, спросите, а зачем, ну, я вот это сделал? Что это меняет? А это я убираю вот этот звук, типа... Я смогу, типа, ну, я смогу открывать дверь и закрывать ее сколько хочу. И мне ничего не будет. Она не позвонит, и этот не придет. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Почему он постоянно в камеру смотрит? Вроде все на месте. Он думает, у меня вот тут свет включился. И у меня тут вот это открылось. Потому что заперто на ключ. И он же не мог открыться. Ну, типа, такой полетел. Дальше мне. Я с помощью его. С помощью. Позже не бывает. Сейчас пришел. Идем. Ставим. Сначала мы берем лампочку. Теперь берем стул и не спешим ее жить назад. Этот стул. Берем стул, ставим на этот крестик. Встаем. И тут есть кассета секретная. Потом мы уже берем стул и ставим его на место. Так, теперь мы берем эту лампочку. Кстати, я забыл сказать, сейчас мы проходим на хорошую концовку. И вот тут вот говорят. Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, которые вот такие вот, как она, стрёмные. И не обязательно, чтобы они были каким-то... Ну, короче, вы поняли. Можете сами сделать и послушать. Полностью. От начала до конца. Каждого ты узнаешь потихоньку историю этой семьи. И вот каждый раз это вот такие вот страшные
Господи, тут миллиметрик был. Я бы такой, моя нога. Последняя рыбка! Юху! Я думаю, я эту рыбку, получал. Поздравляйте меня! У меня теперь есть маска рыбака. После этого видео позвоню своему другу Макару Профи. Скажу ему. Интересно, а он типа остается то, что я первее его получил или нет? И типа такой, ну пофиг. Так, мы тогда вот тут выключаем свет. Ну, раз у нас ручка от топора. И тут выключаем свет. И все, мы просто берем. Вставляем вам. Теперь быстренько идем. Быстренько. Кстати, его не надо возвращать на место. А вот и метлу и стул надо. Вот это кайф. А я первый кайф поймал. Приду, когда он повеет. Все. Ой. Давай намажем, пока ты сидишь. Вот, все. Да, потом, баб. Да сниму. Да сниму я. Окей. Это моя бабушка. У меня просто тут комары кусают постоянно. И вот она мне приходила мазать ногу. Она у меня сегодня уезжала на часов 8-9. Это очень долго. Меня. Главное, когда буду на паузу ставить, не выключить. Потому что уже 3 раза так было. Даже 2. Все. Там ИБ. Наверное, вот это все-таки будет там. Так, каючик. Это мы выливаем. Опа, металлическая рукоятка. Нам еще нужен магнитик. Его мы сейчас не поднимаем, потому что мы можем пошуметь, и он увидит, что типа, почему это поднято. Вот, как я и говорил. Сейчас мы пошумим. Так, мы не закрываем. Так, еще мы берем. Если у вас появляются кусачки, то идите вот сюда и берите метлу. Мы вот так раскусываем. Тут потому что вот так падают, и нам надо почистить метлой. Быстрей! Я что-то вот впервые в этой главе вот так вот типа в тайминг прям успеваю. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде всё на
покажи сейчас. Там будет магнит. Этим магнитом я вот так. Там будет ключ от этого. Угу. Вот такое вот расположение нам надо сделать. И берем, да, берем ключик. Сейчас, наверное, тут магнит будет. У нас будет... Если там, типа, будет магнит, то как веревка приклеится? Она же не, типа, без железа никакого. Магия не хватается будет. Так, берем такой ключик. Вот, ключ. Ой. Физика, конечно, скулбой рановая. И метеор, конечно, прям так зашкаивает. Даже боюсь. Так, мы не закрываем. Возможно, тут сейчас будет и веревка. Прям типа вот так. Гаечный ключ. У нас тут это. И кажись, там уже у нас будет веревка. Обычно у меня спавнится это веревка в чемодане. Да. Короче, сейчас мы можем ничего не... Ё-моё! Друзья, не звоните, пожалуйста, вот по этому номеру, который вы увидели, пожалуйста. Он дурак, я же снимаю видео. Короче, сейчас мы паримся, подходим к собаке, берем в руки нитку и, веревку, и просто ждем. Я вас умоляю, не звоните по этому номеру. Надо заберечь его, когда он поднимется на чердак. Ах, ты как? Решил поиграть в прятки? Давай. Как только он говорит давай, сразу выходите. Пойти, не задев собаку, невозможно. Кстати, если мы не подадим электричество, то мы не сможем вызвать лифт. Бежим скорее! Ну чего ты так спешишь? Он все равно, у него там 2 бригады. Попался! А ну живо открывай дверь! А ну, стая! Ах ты! Просто жмем Госпол. Если бы у нас после ее спасения оставалась бы отмычка, мы бы спасли. Остается!
Да ну же. Ну, я... Давайте попробуем. Нет. Конечно, жалко. Окей. Так. Сейчас мы выходим из меню. Короче, меня там друг ждет. Чтобы пойти на плохую концовку, просто делайте все то же самое, что я сделал. Только идите не в правую сторону, а в левую. И так вы сбежите. Так вот, Адель, как же пойти на плохую концовку? Если честно, прям супер просто. Потому что это все-таки плохая. На хорошую там сложновато. Могу сама решить, что мне делать. Как пойти на хорошую концовку? Села в автобус и поехала. Посмотрите у Топси на Пока канале. ехала, какой-то урод все пялился на меня и улыбался. Наконец моя остановка. Я вышла из автобуса. Так. Если честно, это... ну я уже говорила. Кстати, если вы захотите сбежать самим, то у вас не получится. Потому что там он вас будет поджидать. Ну, вы знаете кто. И и он вас поймает. Черт! Что там случилось? Прячемся за дверью. За дверью. За дверью. К нему близко не подходим. Если к нему близко подойти и встать... если к нему прям близко подойти, ну, прям дышать в спину. Так, погоди-ка. И когда он пойдет, Что-то здесь не так. ну, то он вас найдет. Ну что, пришло время покончить с этим. Думаешь, я этого хотел? Не виноват. Ах ты подлец. Мы открываем дверь. Бьем у него. Кстати, тут будет еще рыбка. Так, и теперь вот так вот. Можем не закрывать, потому что все равно она типа открыта. А из-за того, что вы ее типа... Ну, закройте, ничего не изменится. Ну, что ж, это было видео, как я проходила каждую главу, ну, на хорошую и плохую концовку, ну, 4-ю на плохую только. А с вами был я, Популяр. Всем спасибо за просмотр.